Оговорочка. Ну ладно, ладно, не все. Кто смеется, больше всего преследуешь. Я Вы уже посмеялся. Считаете? Я могу смеяться. Да, сколько она... я хочу. Хочу, хочу смеяться пять минут. В общем, моя тема была как ты научилась пойти машину, все значит, что это незаезженная уже история, всем я уже все рассказала, но можно повторить еще раз, что это... Для вас, для тех, у кого еще нет прав, и у кого еще нет желания, я рекомендую туда пойти, потому что это, как всегда, новые знакомства, в первую очередь, во вторую это новые, новые умения, которые вам в любой момент могут пригодиться. Я вообще-то объясняла это, это тем, что вдруг я буду в каком-нибудь поле, и там будет открытая машина, а за мной будет 12 маньяк, а там еще будут ключи, и я тебя смогу посадят. сесть и не ехать.

Слышь, как. Это самая жесткая система. Покажи мне жестами, как ты сказала, все это не для меня.